Я очень коротко раскрыть, каким образом работает система технической защиты военнослужащих израильской армии. Так как тема эта очень обширная и посвящены достаточно много да, скажем, научных исследований и специализированных учебных курсов, то я смогу сделать это очень конспективно. Ну, если тут по форме вроде нет ответа на вопросы сразу, а потом есть дискуссия но постараюсь потом в рамках дискуссии ответить еще на то, что не раскрыл. Сразу хочу отметить, что вся служба психологической помощи в Израильской армии опирается на созданную программу защиты психического здоровья военнослужащих. Она неоднократно менялась, она постоянно, она постоянно модернизируется и последние изменения в ней... последних трех лет, которые Израиль проводил э, на своих различных вот, приграничных территориях. Э, поэтому она не является какой-то закостенелой, э, оформлена один раз и навсегда. Э, оформилась она как система в конце 60-х годов, э, достаточно давно, тогда, когда э, пошли первые э, э, ну, во время войны за независимость э, службы психологической помощи как такого и не было была служба а, психологов внутри медицинского корпуса а, государства в армии обороны Израиля. И а, в тот момент а, ну, как бы не было системной работы с психологическим статусом военнослужащего. Затем, после войны 1973 -го года, когда было достаточно большие потери, были бои, а, очень серьезные для Израиля Тысяч солдат. Вот в тот момент было принято решение о введении э, системы психологической помощи, в первую очередь для демобилизованных, для тех, освобождался и для членов семьи погибших. Вот так начала оформляться э, э, система психологической адаптации военнослужащих. И э, затем э, Буквально где-то начиная с 2002-2005 года она уже сформировалась как достаточно стройная система, которая включает в себя пять групп задач. Значит, следует учитывать, что в Израиле любой молодой человек и девушка понимает, что они в обязательном порядке пойдут в армию, является элементом их развития. Это часть их мотивации для успешной жизни. То есть нет ситуации, при которой есть некие группы населения, за исключением маргинальных, которые пытаются уклониться от службы вооруженных сил. Значит, исходя из этого, понимание того, что ты будешь служить в армии, оно обязательное и существует. Э, достаточно высокий уровень прямой мотивации попадания в боевые части. Поэтому сама по себе система привлечения э, тех, кто призывается в армию к изучению, не является проблематичной, так скажем. Исходя из этого, первая группа задач – это профилизация. То есть в рамках профилизации призывники э, изучаются с помощью психологических тестов э, происходит их военная профориентация э, они распределяются по профилям как с медицинским так и психологическим существует тройная система профилей и также определяется кто в какие боевые части какие э, э, какие группы вооруженных сил может Следует также отметить, что за последние э, буквально 5-7 лет очень четко, э, очень жестко изменился вообще подход к призыву. Если раньше люди, которые, э, то есть призывники, которые тем или иным образом э, являлись, э, ну, не всегда, э, имели определенные акцентуации, имели девиантное поведение, имели врожденные проблемы э, здоровья они автоматически освобождались от армии получая 21 профиль так 21 профиль ниже 21 профиля нет и значит, 21 профиль этот человек освобождается пожизненно от службы в армии то что здесь называется белый билет или негоден к боевой и ну, к боевой службе до определенного момента такие диагнозы как аутисты как слепые, врожденно слепые, врожденно глухие, глухонемые, они получали 21 профиль. Начиная с 2002 года было принято решение о том, что они получают 35-й профиль, призываются в армию, и армия подыскивает для них специальную среду прохождения воинской службы. Это очень важно с точки зрения социальной адаптации этих людей, и здесь армия несет определенную нагрузку специальной обороны Израиля несет определенную нагрузку в реабилитации вот таких врожденных патологий. Очень важно это в частности, например, очень хорошие показатели дает привлечение, привлечение призывников аутистов. Для них создано специальное подразделение в рамках этих подразделений они выполняют те задачи, которые им свойственны, которые для них привычны и показывают блестящие результаты. Таким образом, первая группа задач, которые решает армейский психолог и система психологической защиты израильского военнослужащего, это система отбора, то есть система, система диагностики, профилизации и профориентации. Так она и называется. Это отдельная группа психологов, которые этим занимаются. В рамках этой системы да. существует группа первичной психологической оценки в основном призывных пунктов. Их всего пять в Израиле, на пяти призывных пунктах существует строго, ну, так очень скрупулезно созданная комиссии с диагностическими батареями, по каждой из лингвистических групп, которые призываются в армию, отдельно русскоязычные, отдельно э, те, кто владеют э, ивритом, отдельно те, кто иврит, владеют арабским языком, то есть э, определенные категории арабского населения в израильской армии служат, например, друзы или э, черкесы. Э, и для каждой из них происходит своя система валидизации психологических э, тестов, которые... Э, в обязательном порядке проходят все, кто призывается трижды. Первый раз при, во время приписного освидетельствования в 16 лет, второй раз во время э, профориентационного собеседования, где-то между 17 и 18 годами, и в 18 лет, в момент призыва. Спорные случаи попадают на так называемые комиссии. Есть два уровня комиссии первая комиссия непосредственно в данном сборном пункте, второй всеизраильская конфликтная комиссия, которая рассматривает разные случаи, которые, э, ну как бы э, вызывают конфликты между э, командованием армии обороны Израиля и военнослужащими или их семьи. Чаще всего это не в отношении уклонения от воинской службы, хотя бывает конечно никакое, но чаще всего это э, как Попытка повысить профиль, изменить профорганизационный профиль, либо изменить возможность прохождения службы в том или ином месте. Также к этому подразделению относится э, группа посткризисного пост тестирования. Посткризисное тестирование в обязательном порядке проходит все, кто участвует в боевых действиях, в реализации катастроф или в взаимодействиях Взаимодействия э, обучающего характера, где произошли либо какие-либо процессы, ну, например, крупная авария, гибель военнослужащего или марафона или что-то подобное. Э, если такое происходит, то автоматически э, вся, все подразделение попадает под так называемое кризисное тестирование. По тем батареям, которые э, мы имеем, их очень много инфодизированных э, батарей тестирования, тем не менее, сейчас выбор тоже есть, в том числе инвалидизированных для разных групп населения лингвистических, э, и э, значит, обязательно порядка они проходятся. Следующая э, позиция, которая также относится к этому подразделению, это диагностика ВПТ, э, боевой, боевой психической травмы, диагностика э, шока боевых действий и диагностика травматического синдрома как такового. Второе, самое большое, так скажем, направление деятельности израильской психологической службы в армии – это система психологической поддержки военнослужащих. Значит, здесь также есть разделение на самые разные, так скажем, задачи, и очень важно, что произошло буквально в последние годы серьезные изменения, о которых я скажу в конце, когда буду говорить об этой группе задач. Значит, ну, самое важное, психологическая помощь для формирования и поддержания психологической устойчивости личного состава. Это постоянно действующая работа, достаточно стандартная. Она ну, теоретически должна проходить во всех армиях мира. Никаких здесь особых открытий нет. Это беседы, это разговоры, это приглашение официальных работников. Еще хочу сказать, забыл сказать в начале что Система психологической защиты израильского военнослужащего, она так называется, система психологической защиты. И офицер, который занимается психологической защитой, называется не психолог, не психотерапевт, а называется офицер защиты души. Офицер защиты души – это человек, который, собственно, должен сопровождать подразделение и военнослужащих в протяжении всей воинской службы. Поэтому, даже когда происходит замена, Формат. Кроме психологов, кроме офицеров защиты души, с военнослужащими работают еще социальные работники, которые часто также имеют психологическое образование, но их задача несколько другая. Их задача – это социальная адаптация военнослужащих, особенно из проблемных семей, из проблемных районов, военнослужащих одиночек. Норматив на сегодняшний день установленный – это один психолог 270 военнослужащих или два социальных работника на 480. Он может влияться, но до сих пор, ну, если правильно если других, других изменений не произошло в последнее время, это какой показатель. Кроме этого, сейчас для каждого воинского подразделения, участвующего в боевых действиях, вводится дополнительная функция. Ну, не является боевой психологом, а это сама сектор защиты души, но который участвует в боевых действиях. Ранее не участвует в защите души в боевых действиях, так же как, например, боеврачи не участвовали в боевых действиях. Но а, в силу того, что последние боевые действия приводят к серьезным проявлениям именно боевой, острой боевой психической травмы, шока боевых действий, прямо на поле боя реакция на них очень для личного состава, то есть это либо астеническая э, реакция, либо это как раз агрессивная реакция, э, активная физическая реакция, поэтому потери очень высокие, э, боевые потери имею в виду, и поэтому стараются либо производить выявление данных военнослужащих с БПТ или ШВД и э, максимально быстро выводить их либо из этого состояния, либо выводить, выводить их с Далее к группе общей психологической работы относится психологическая подготовка военнослужащих к выполнению боевых задач. То есть это профилактическая работа, которая моделирует поведение военнослужащего во время боя, то, как он должен себя вести, как он должен реагировать, к этому относятся и любые другие кризисные ситуации. Израильская армия является одновременно органам решения чрезвычайных ситуаций, поэтому рассматриваются и варианты поведения военнослужащих при землетрясениях при крупных фронтальных пожарах и так далее. Следующая группа, которая занимается, следующая задача, которая занимается этой группой, это психологически военнослужащим, подвергшимся воздействием экстремального характера. Профилактика военнослужащих. Профилактика военнослужащих включает в себя разъяснение им, каковы симптомы того, что называется психическая травма боевых действий, каковы могут быть первые проявления посттравматического синдрома. В израильской армии очень распространены такие методические указания как для командиров, так и для младшего офицерского состава, который позволяет медленно, визуально, без глубокой диагностики выявлять какие-то патологические состояния в рамках наблюдения, в рамках разговора и направлять данных пациентов, данных с пострадавших, направлять либо в медицинские структуры, либо в военные Обучение командиров э, ургентной диагностики – это одна из самых важных задач, и посвящает очень серьезное время. Э, каждый, кто проходит повышение э, воинского звания, начиная с э, э, лейтенанта, обязан в протяжении э, своего обучения пройти минимум 200 часов, 200 часов, да, внимание, 200 часов психологического э, 200 часов психологического обучения, и в рамках этих 200 человек он должен четко знать, каковы являются клинические проявления. Он не является